С окончанием лета сокращается и продолжительность светового дня. Уже к 23 часам на улице становится темно. Многие мирнинцы замечают, что в это время освещения на городских дорогах и тротуарах явно недостаточно. Точнее, местами оно отсутствует вообще. Все это не радует ни пешеходов, ни водителей, да и сотрудникам госавтоинспекции усложняет работу. Тему продолжит Руслан Фаткулин. Жителей городских окраин, наверное, не удивить отсутствием освещения. Но когда ночью становится темно даже в центре города, это уже сигнал. С окончанием лета улицы Ленина, Советская, Амосова зачастую погружаются во мрак. Прохожим лишь немного помогает освещение, установленное на зданиях. Многие жители работают посменно и возвращаются домой ночью. Им приходится идти по темным улицам и неосвещенным кварталам. А это не сулит ничего хорошего. Вас беспокоит то, что в городе нет света в темное время? Конечно, беспокоит. Страшно идти. Невыносимо. Боишься, вот видите, как я бегу домой. Быть предельно внимательными приходится и автомобилистам. Единственное место, которое водитель может видеть – участок перед машиной, освещаемый светом фар. Тротуары, с которых может внезапно появиться пешеход, скрыты во тьме. И подобные случаи в республике уже не редкость. В городе Якутске уже были случаи наездов на пешеходов на неосвещенных участках. И констатировалась как сопутствующая причина неудовлетворительного содержания улично-дорожной сети. И должностные лица, ответственные за включение освещения, привлекались к ответственности. Тьма на городских улицах мешает и работе сотрудников ГИБДД. Ведь останавливать транспортные средства им нужно только на освещенных участках дорог, чтобы в случае необходимости провести осмотр машины и документов водителя. Кроме того, фактор темного времени суток сказывается и на росте других преступлений. Да, конечно, это сказывается на безопасности дорожного движения, выявлению грубых нарушений. Также это способствует повышению дорожно-транспортных происшествий, ну и рост преступности в городе мирном. На Ленинградском проспекте, например, сейчас горят не только уличные фонари, но и новогодняя иллюминация. А вот на пересечении улиц Ленина и Аюнского свет излучают лишь неугасаемые светофоры и огни проезжающих машин. Практически везде темно и на Амосово, а ведь это одна из самых протяженных улиц города. Похожая ситуация и в районе городской бани. На улице 50 лет октября водители сами освещают себе дорогу. Отвратительные условия на дороге, начиная от дорожного покрытия и заканчивая освещением. Отсутствие освещения отчасти обусловлено тем, что с 27 июня по 15 августа в городе идет замена светильников и проводов. Бригады работают на улицах Ленина, Комсомольской, Ленинградском проспекте и улице 50 лет октября. Очень хочется надеяться на то, что через несколько дней ситуация изменится, а пешеходы и водители перестанут перемещаться по городским тротуарам и дорогам с опаской.